ничего не будете. Чего? Ничего не будете. Там зажали, везем, кушали. Не, ну может что-нибудь это перехватите. Ну их перехватим. А, Лиман бомбят тоже по определенным. Вот так, начиная с двух до четырех, четырех до семи. Вот так, Краматорск обгребли. Ну, Славянск. Лиман, месяц почти. Нема дня, не было. Все время бомбят. Бомбят, приятая. Сначала свет? мир, а потом... Нет, ну... -а -а. <naughty> вообще, не yeah. даже ты близко. Ну, администрация полностью уже уехала. С Лимана. Перебралась. Краматор, Славянск. Ну, в общем, короче, ждем вердикт. Ясно. Ну, нас бросили уже. Уже месяц назад. Ну, что я нашел, но якого не будет, знаю, да он по, повернется. Ну бьют собаки по всем янтем. я не знаю. Лес уже у нас догорел. Вчера лес вот там горел. Везде дым. Ничего. Там мы ехали, мы видели, а и там. Ну было. Киев хоть нормально, а то я кто-то сказал, что в Киев какой-то там попали большое большое здание, ну в общем горело. А что? Даже и не знаю. Мы еще... Да, с самого Начало. начала. Вы у нас Вы первые. Вы и... самые первые были. И все время мы молимся за вас. И мы вас за вас. А, и я просто хочу спросить у вас. Угу. А, вот, ну, жизнь человека, она заканчивается. Вот мы были у ребят у военных в Дружковке. Дней 10, наверное, назад. А сегодня мне написали, что половины из них нет уже. Ну, нет. Вот такая жизнь. Ну, Олег. я просто хочу спросить у вас вот мы ездили, много рассказывали как вы считаете вот, когда жизнь человека заканчивается куда человек идет и по какой причине Он вот. как вел себя по жизни нет все вознесутся ну. на небесах и каждый получит то что он заслужил mm -hmm. и короче небожители и сейчас, вот эти что раньше умерли наши отцы и деды которые воевали они смотрят на нас из высока. Но придет Господь на землю. Он все равно сойдет и будет судить и воздаться нам по заслугам нашим. Знаете, слава Богу, что Бог не будет судить нас по заслугам нашим. Будет. Знаете почему? Я почему? вам сейчас скажу. А ну, расскажите. Самое большое желание Бога, вот это самое большое желание вот, как отца, чтобы мы были с Ним на небесах после нашего земной жизни. Он хочет нас взять на небесах. Но есть большая проблема в нашей жизни. Сколько бы мы ни делали хороших и добрых дел, мы делаем и плохие. Конечно. Мы грешим. У Бога есть заповеди, которые мы нарушаем. Здесь и заповеди. Словами, делами и даже мыслями. И вот эта проблема, она не даст нам быть на небесах, потому что небеса это место, где нету места вообще греху и нету, нету никакого, никакой нечистоты. Но Бог хочет нас взять на небеса, и для того, чтобы пустить нас на небеса, не по нашим делам, Бог послал Иисуса Христа, который пошел на Хрест вместо нас, который понес наказание вместо нас. И если мы верим в Него, если мы принимаем Его как своего Господа и Спасителя, Библия говорит, что Бог прощает грехи и дает этот подарок жизни вечной. Вот все. Нету един... Это единственная причина, почему Бог возьмет нас на небеса. Библия говорит, что... Смотрите... Библия говорит, что всякий человек лжив и крайне испорчен. Это наша натура. Мы все испорчены. Мы все грешные. Один безгрешный Сын Божий Иисус Христос, который принес нам спасение. Когда мы доверяем Ему, Бог прощает нам наши грехи дает спасение. Поэтому я еще раз хочу, просто, чтобы мы с вами помолились чтобы мы, написано в Библии, всякий человек, кто призовет имя Господне, или кто позовет Иисуса Христа в свою жизнь. Библия говорит, что такому человеку Бог прощает грехи и дает этот подарок жизни вечной. Просто давайте вместе помолимся. Давайте. Давайте, давайте вместе помолимся. Я буду молиться, вы повторяйте. Давайте скажем такие слова. Отец Небесный. Отец Небесный. Я прошу тебя. Я прошу тебя. Прости мне все мои грехи. Прости все мои грехи. Я верю, Я верю, что Иисус, что Иисус Сын, Божий, Сын Божий, умер на кресте, умер на кресте за, мои за мои грехи и в третий день воскрес. И третий день воскрес. Я прошу Тебя, Иисус, Иисус води мое, мое сердце, будь моим Господом, и будь моим, Господом и, будь моим и будь моим Спасителем. И дай силы не грешить. Силы не грешить. Аминь. Аминь. Я помолюсь за вас, Отец Небесный, благодарю тебя за возможность, которую ты даешь приезжать в это место, с первых дней поддерживать, Боже, этих, Боже, немногих людей, которые тут остались, Боже, среди этих развалин. Я молюсь, благослови, сохрани их не жизнь, сохрани их семьи, дома. Я молюсь, Господь Боже, чтобы ты благословил и дал им, Боже, возможность все то, что разрушено, восстановить, Господь. Дай им финансы, дай им все необходимое. Чтобы здесь было все, и электричество, и продукты, Господь. Чтобы были финансы у них на все, те свои, Иисуса Христа. Пусть Твоя рука, Боже, хранит и защищает их от всякого зла. Пусть Твое благословение пребудет на них. Аминь. Аминь. Смотрите, мы, вот то, что Вы мне говорили, Аминь. по Вашему списку, ну, большинство, что привезли, Аминь. Вы уже тут разделите Хорошо, сами. Хорошо, вы, между собой, все, да. Все, Между разделили. собой Вы разберетесь, конечно, вы, конечно. вы очень дружные, я знаю. Я, я хочу сказать нам... Вот. Господь Бог посылает испытания. И каждый пройдет ну, как по своим этим ну, силам и ну, пониманию, как это сказать. Так, вот, вот. это развязывать. Я не знаю, что там, что там покупали, это полотенца бумажные. Ну хорошо, там это мы сейчас кислота, мы все да. разделаем, раз, раз, разделаем, не переживайте. Не, я я знаю, я же знаю вас уже давно. Ну и посмотрите, кому. Там ух, да, даже чуть-чуть корма есть для собак, Ух для кошек. Да. Я... Все разбили. Вот о, это без, у нас проблема с этим. Просто... Просто... Я, я, первыми Просто... написала, что кормы. У нас же товарищи первые. Султан твой живет в Брусовке. Он жив, да? Живой. Я вчера его видел. Ну, там стали да? Ну, вот это первый дом деревянный. Да, не, ну, не тут надо, конфеты, минеральная вода, да, Хорошо, хорошо, спасибо вам. А... Олег, дай Бог вам здоровья. А, это, вы смотрите, как это как вот, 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 вот тут будут люди смотреть. Это с с церкви поклонения. Вот передайте им, скажите спасибо. Пока я разружаю, вы скажите спасибо. Большое спасибо людям, которые нам помогают помогали и помогают. Дай Бог им здоровья. Храни Господь, от всякого недуга, от злого языка, от мелочного друга. И дай им, Господь, коль это его власти, здоровья, здоровья, здоровья хлеб и много-много счастья. Там ребята... А что Олег носит? Что хлопцев не да Я не поняла. Подойдите, пожалуйста. Все смотрят.

Вс, вроде просто... 13, да, а? вас? Да, 13. Я 13 брал, больше ничего. Все... А ну делается, что мне постоял просто водить. <с с баку> давай я, давай, а ты постой. Вот там, с этой баку. стороны же, А Да ну пока месяцы там нагншься, разогнешься, так валера подва ладно. Все, по военным сладости. еще военные заберем. Все, друзья, мы вас обнимаем. Спасибо. Поедем вам дальше, да. Все. Вы. Да ничего. Все, счастливо. Вы... Вы, если надо, ну, там комплексы... давай, удачи, вы, вы, да, вы, заранее звоните, чуть-чуть заранее, там, ну, хотя да. бы за пару недель, чтобы мы могли... Ну, вы так не забывайте. Мы а не киев... будем забывать. А вы нам скажите, если им надо, мы инструкцию напишем. Я без света без света А привезите все. пару, которые не боятся к нам пожить и, я на все. года два. Или, или, на перевоспитание кого то О -о -о, привозите, на перевоспитание. Все. Мы привы, все Мы привы, все. мы привим. вам. Дай Бог, До хорошее, До хорошие, До вам дороги. Спасибо. вам, Олег. Спасибо. Короче, чтобы у всех было хорошо. Да. И чтобы все военные оставались живы. Спасибо. Всего хорошего. Спасибо. Все, все, хочу, а Все, с Богом. И с Богом, и вам с Богом. Да, спасибо. Спасибо. Тут наша жизнь в Библии написана, она как пар, который является на малое время. Прожил жизнь, не, непонятно, как она прошла, а дальше вечность. Вот Христос именно пришел ради того, чтобы подарить нам вечность. И умер за нас. Это самое ценное. Потому что сегодня мы живем, а завтра... Вот мы ездили 10 дней назад, были в 66-й бригаде. Вчера созванивался с ними, хотели заехать. Ну, они как раз э, пришла БРК, они срочно выехали. Говорит, уже половины этих ребят нету. Можно будет тут, просто мне тут рядышком. Да. Ну, и... Все, Божиих не Ничего не надо там, все. Пусть Бог хранит вас. Все, все. все. Хорошего да, вам. и вам хорошо. Все, до свидания. Живите, все нормально, вы что? шпион. Эти сестры, знаете, сколько с Господом, и Господь все время не перестает удивлять. Едем где-то километров 50 от Покровска в сторону Покровска. Сейчас мы уже по Покровску едем, а едем километров 50 от Покровска. Полицейские останавливают машины. Ну, мы всегда стараемся останавливаться полиции, останавливаться военным просит, говорит, вы не едете через Покрос подвести. Мы говорим, едем. Ну, в общем, забрали мы его, начали общаться. Классный парень такой. И в процессе общения выясняется, что этот парень в детстве, в молодости, да, в молодости, ходил в Ивановскую церковь не родители приводили его, а жизненные обстоятельства привели его. И вот как Бог это вот все устраивает, э, эти встречи в Покровске, полиция, э, и тут э, как бы человек, который э, был со Христом, и я думаю, э, все-таки, я думаю, вы так думаете, что эта встреча она не случайная. Я попроповедовал, насколько это позволяло время и ситуация. Вообще, слава богу, ну Бог так, так, так удивлять любит э, нас, знаете, я просто за 800 километров от Киева ему нужно было вывести на именно на ту дорогу, по которой мы будем ехать, мне дать желание остановиться, подвести его, ну что вам сказать, Господь чудный, славный, слава богу. раз были, так ехали в сторону Днепра по этой трассе, колонны идут прямо, да, детей, да. которые эвакуируются, вообще... Детей уже нету, всех эвакуировали, мы сработали очень хорошо. Да, это принудительно, да, у да, вас? Ну, обязательно. Принудительного не было, никого за шкварки не вытягивали. Но просили, объясняли, да. Мы ехали с полицейского, подвозили, он говорит, даже уголовная ответственность за то, что если не эвакуируют с детьми. Конечно. Все выехали, ни одного ребенка не попросили тоже. Мы самые лучшие. Вот, вот действительно самые лучшие, но я так устала, что... Вот правда. <решит> <решит> Ой, к вам обратиться. Да просто до да, людей целых. Да просто людей, добрых. Да людей, которые не пойдут до нашей вот этой беды, которая тут сталася. Самое страшное то, что жалко людей. Жалко людей, которым приходится бросать свои дома. Жалко людей, вот эти разбитые сердца, они все плачут, вы бы видели. Вы просто не представляете, как это ужасно, когда смотришь, а помочь не можешь. Но вам, несмотря на все, нижайший поклон за ваши добрые сердца, за вашу небайдужесть, за вашу допомогу. И за то, что вы завжди поруч, и за вашу молитву. Щиро вам дякую. А ми щиро вам дякуємо. Тому що тут пролітає, штука, тукатурка падає, а ви залишаєтеся з людьми. Ми помолимося. Господи, Господи, Боже, я дякую Тобі, Боже, за Рину Вікторівну. Я молюсь, Господи, про те, щоб ти благословив її, щоб ти благословив її рідних та близьких. Щоб ти, Боже, благословив її як керівника громади. Зберіг людей, зберіг ці місця, Господь в ім'я Ісуса Христа. Я молюсь, Господи, про те, щоб ти захищав її, Господь. Боже, нехай Твоя рука буде над ними, захищаючи їх від всякого зла і Твоє благословіння. Нехай буде в їхньому житті. Благослови її. Господь, Боже, і дай їм мир, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Нехай тобі за все, Господь. Буде честь хвала і слава. В ім'я Ісуса. Амінь. Ірина Вікторівна, я дуже дякую вам. Давайте, державний зв'язок, якщо це навіть евакуація, і що? я да, Дякую вам. Я зараз рівусь. Не, не плачте. Ірина Вікторівна, дякую вам велике. До побачення. Все, з Богом благослови вам. Бережіть себе. Нехай Бережіть себе. вас Господь хранить, Спасибо. дійсно хранить. щирого серця вас, ваших рідних, громаду. Низький уклін вам. За вашу працю, дійсно. Дякую. Друзі, брати і сестри, ми капелацька команда з Сергієм вітаємо вас із міста, українського міста Курахів Донецької області. Я думаю, ви знаєте, це місце, яке знаходиться недалеко від Мар'янки. Хочемо дати коротенький звіт про нашу поїздку. Ми тільки що виїхали майже із зони бойових дій. Це місце, яке дуже небезпечне. Воно вже небезпечне, знаходиться біля Селідова, але по порядку. Вчора ми приїхали і відвідали людей, які знаходяться біля Лиману, які чекали нас, які робили запроси для того, щоб ми привезли там дуже багато речей, тому що ці люди живуть в зруйнованому селі. з початку війни в них взагалі немає ни світла, немає газу. Не побуту немає, тому е, якщо комусь е, там хто дивиться, буде дуже е, возмущатися хтось буде, якщо там немає годину світла або дві, ми можемо провести екскурсію вам, щоб ви побачили, як живуть люди. Але люди дуже вдячні, тому що вони бачать підтримку церкви, підтримку людей, вашу підтримку. І ми дуже вдячні, що з початку війни ви даєте нам можливість приїжджати в ці міста і підтримувати людей, тому що це дуже цінно і для людей, і я вірю для нашого Господа. Сама велика подяка це Господу, тому що Він дає нам можливість служити людям. І Як апостол Петро Павло писав, що він знайшов нас вірними і поставив на служіння. Ми дякуємо Господу. Хочеться не розочарувати його, хочеться зробити те, що він запланував в цих місцях допомагати людям, проповідувати Євангеліє. Тому ми були під Лиманом. Люди живуть також під обстрілами. Я думаю, ви знаєте, що Лиманська громада вона дуже сильно потерпає від обстрілів, від кабів. від... Від всього а, да, як майже вся лінія фронту. Люди дуже вдячні. Передають вам вітання. Думаю, що ви фільму подивитеся. А друга локація у нас була це 66-та бригада. Це наші друзі, з якими ми познайомилися. Сапери, на жаль, у них було термінове бойове розпорядження, і вони не змогли прийняти нас, тому що виїхали на завдання. Але ми передали від церкви хвала і поклоніння, від небайдужих людей. Ми передали смаколики, ми передали продукти харчування, багато чого передали. Торти київські передали. І вони, знаєте, я спілкувався з помічником командира, коли він почув, що ми залишимо там київські торти, він каже, це взагалі говорить, хоч по кусочку попробуємо. До них київський торт це просто праздник, який... Вони не можуть собі дозволити, тому вони також дуже вдячні. Вони передають вітання кожному з вас, і це неоцінима допомога, яку ви даєте. Можливо, ви дали гривню дві-три-п'ять, або перерахували, або ви просто молилися. Але це ця вся ця підтримка, вона дуже дорогоцінна, як для людей, так і для господа. І потім ми е, переночували в дружківці. І сьогодні зранку ми виїхали в Курахівську громаду. Нам потрібно було планувати новий маршрут, тому що ті маршрути, якими ми їздимо, вони вже знаходяться під потужними обстрілами. Це, зокрема, район Селідово. І як ми вже дізналися в Курахівській громаді, що ФПВ-дрони вже уніштожають все, що навіть двигається там, шевелиться. Тому а ми знайшли з Сергієм новий маршрут. помолились, господь дав нам цей маршрут, і нам потім нам, потім місцеві сказали, говорить, да, зараз всі такі їздять. Тобто господь керує цими поїздками. Ми приїхали в Курахівську громаду. Ми мали спілкування з головою Курахівської громади Іриною. Цю громаду ми підтримуємо також з початку війни. Ви побачите в фільми Слова вдячності. Від громади, від людей, тому що ну, знаєте, ми в Києві там живемо, у нас прилітає інколи, а люди живуть під обстрілами кожен день. Вони сміються. Ми, поки ми сиділи, там прилетіло щось таке, коротше, непонятне. Штукатурка посипалася. Ця Ірина сидить спокійно, пише, як то, нічого не бувало. Ми за не, не ховалися. Ну Це смішно, але люди живуть в шахітних умовах. І дякую всім, хто підтримує. Тому велика вам подяка. Давайте не опускати руки, давайте продовжувати разом, підтримувати людей. І зараз ми помолимося і виїжджаємо на ночівлю. Наш маршрут це Запоріжжя, Дніпро, Полтава. дійсно, да, дякуємо за ваши молитвы, за вашу поддержку и ответственности мы ответим. Пусть боги всех людей потребуют вашей Господь нашей за все. Все, друзья, благослови вам Божий.